кисти, краски, я рисую без подсказки. Круг, квадрат, еще кружок, получился теремок. Проведу своею кистью на картинке мышка с киской. В теремке они живут, песни звонкие поют. Легкой кистью поворот, на картинке бегемот. Он не просто так гуляет, теремок он охраняет. А наступит вечерок, прибегут на огонек заяц, волк, лиса, медведь, чтобы вместе песни петь, чтобы вместе танцевать, а потом пойти гулять по лесной тропинке на моей картинке. Лег на спину бегемот, греет солнышко живот, и три птички есть работа, чистят шкуру бегемота. Здесь жучки и паучки, есть на коже червячки, будет чистеньким живот, будь здоровым, бегемот. Нас почаще вспоминай, если надо, приглашай. Говорит, нельзя маленько есть у бабушки буренка. На лугу она гуляет, что от дома далеко. А когда наступит вечер, к нам спешит она навстречу. Угощение приготовив, всем парное молоко. Белое пенное молоко отменное. У деревни на виду утки плавали в пруду, лапками перебирали, за едой в пруд ныряли. Говорили кря-кря-кря, мы поплавали не зря. Очень вкусно мы поели, а сейчас пора в постель, чтобы утром рано встать и на пруд пойти опять, покупаться, понырять и еду себе достать. Раскричался попугай, мне эстраду подавай, пусть послушает народ, как для них звезда споет. Только слышит попугай: ты, народ, не зазывай, не певец ты, а крикун, и на птиц других вертюн. Так что лучше не кричи, так что лучше помолчи, пусть послушает народ, как соловей для нас споет. Хорошо в родном лесу, зверю сильному лосю, не боится он врага, так крепки его рога. Только лось, ты нам поверь, даже очень мирный зверь, любит веточки жевать, в ярких листьях отдыхать. Ветер по кустам шумит, тише ветер, лось наш спит. Кошки с мышками играли, кошки мышек догоняли. Только мышки непросты, не подставили хвосты. Кошки прыг, а мышки скок, убежали в теремок. Убежали в норки вместе с хлебной коркой. Кошки кошкам ерунда, мышки это не еда. Нам бы всем сметанки из огромной банки. Полезно для роста, да и вкусно просто. Поздняя осень, лист не спеша кружит прощальный вальс. Снова покоя ищет душа, лето напившись всласть. Радует сердце грозди рябин, горы омыты дождем. И облака, что пришли из хибин, тают осенним днем. Сердце наполнилось грустью опять, воздухом сыт да пьяна. Что от судьбы этой осенью ждать? Что мне подарит она? Осень во все времена хороша, на непогоду не злясь, снова покоя ищет душа, лето напившись всласть. Наступила снова осень, вновь собрались стаи птицы, устремились в небо просень, через время и границы. Позабыв про все тревоги, позабыв про все печали, ждут их новые дороги, ждут их новые причалы. Вот и мне всю жизнь и тоже, вспомнив годы молодые,
захотелось с ними тоже улететь в края иные, позабыв про все тревоги, позабыв про все печали. Будут новые дороги, будут новые причалы. Только мне не бросить землю, у меня судьба иная. Журавлиным криком внемля, след гляжу я птичьим стаем. Вновь со мной мои тревоги, вновь со мной мои печали. Пусть не ждут меня дороги, пусть не ждут меня причалы. Мы с тобой друг друга знали, много дней и много лет. И встречаясь, вспоминали первый наш с тобой рассвет. Только гостем нежеланным каждый раз я приходил, нежеланным и незваным, и не тем, кто дорог был. За окном туман и ветер, фонарей горящих ряд. Я тебя, наверное, встретил, чтобы знать, кто виноват. Но все чаще мы молчали, каждый жил в своем былом, и наполнен был печалью наш когда-то общий дом. Вот что значит нежеланный, зря к тебе я заходил. Нежеланный и незваный, и не тот, кто дорог был. Утонуло небо в тучах, то ли дождик, то ли снег. Будь со мною, самый лучший, самый главный человек. Нелегко в краях мне в южных проживать недолгий век. Будь со мною, самый нужный, самый славный человек. Защити меня от скверны, мне раскрой всей жизни суть. Будь со мной, ее самый верный, будь со мной, прошу я, будь. Горы сливаются с небом, даль не видна. Горы покрыты снегом, а говорят весна. Но по утрам под солнцем месяц уже апрель. Мерно стучит в оконце новой весны капель. Месяц апрель, он странный, верить ему нельзя. Все говорят, обманный, только поверьте, зря. Чувства годами меряя, помнится вновь мне и вновь, как в давний день апреля в сердце вошла любовь. И не нужны мне советы, за это меня не кори. Знаю, апрель — месяц светлый, самой надежной любви. У родного у крылечка на беду, потеряла я колечко, не найду. Ах, колечко, желтый цвет, без тебя мне в жизни счастья нет. Как идти мне на свидание без кольца, счастья нет, одни страдания без конца. Ах, колечко, желтый цвет, кто поможет, кто подскажет, даст совет. В лесочке куст рябины залил, меня парень мой любимый пожалел. Подарил он мне колечко желтый цвет, и в душе теперь отрада солнце свет. Воскресный день приходит на порог, последний час без фронтовых дорог. Последний снится людям мирный сон, но как недолог он. Последние минуты тишины, последние минуты без войны. Целует берег ласково волна, но через миг взорвется тишина. От страшных взрывов задрожит земля, и смерч огня все опалит поля. И в мирный дом повестку принесу, на смертный бой с врагами пса. Прощальные объятия матерей, иди и возвращайся поскорей. И буду в каждом доме ждать, когда к ним постучится новая беда. И ты, солдат, свой начиная путь, свой дом, свою семью не позабудь. Ушла, ушла из дома тишина, война пришла, великая война. Наше дело правое. Враг будет разбит,
Победа будет за нами! Бригада шла дорогою степной, туда, где даже солнце потемнело, чтоб там вступить в неравный смертный бой, за честь страны, за праведное дело. Бригада шла, оружием звеня, навстречу смерти шли ее солдаты, молчание суровое храня, смотрела на обугленные хаты. Бригада клятву мысленно дала сожженным этим городам и селам, а утром бой неравный приняла и полегла под городом Ростовом. Остановись, запомним этот дол. Лежат здесь те, кто свой исполнив долг, остались среди этих серых скал, чтоб ты спокойно ночью мирный спал. Остановись, хоть здесь не раз бывал, о многом помнит чертов перевал, и ты вглядись в начавшийся рассвет, чтобы познать величие тех лет. Остановись и голову склони, последний бой здесь приняли они, и мы сегодня, вспоминая их, всех сохраняем в памяти живых. Вокзальный семафор, ждут отправления перрона, неторопливый разговор у деревянного перрона. Стоял армейский эшелон, смешались каски и косынки, играл негромко патефон с одной единственной пластинкой. Набросьте горести платок, снимите радости косынку, под эту старую пластинку на фронт уйдет стрелковый полк. Лишних слов не говори, хочу, чтоб музыка звучала. Раз 10 там для любви солдаты ставили сначала. И вдруг команда по местам, и вмиг затихли разговоры. И слышно дрогнулся состав, начиная путь нескоро. Набросьте горести плодов, снимите радости косын. Под эту старую пластину на фронт ушел стрелковый. Как только ночью засыпаем, к нам возвращается война. И вновь мы вспоминаем друзей погибших имена. Мы воевали, как умели, и был повержен страшный враг. В том самом памятном апреле был над Рейхстагом поднят флаг. Война нас всех не обделила, 4 года за спиной. Ну хватит нам с тобой силы, чтобы вернуться в дом родной. И сбросив с плеч своих шинели, как символ жизни фронтовой, мы наслаждались, как умели, послевоенной тишиной. Листву колышет сильный ветер, уносит прочь пожарищ дым. Мы не забудем годы эти, и мир планете сохраним. Но только ночью засыпаем, к нам возвращается война. И вновь мы вспоминаем друзей погибших имена. Вой сирены, бомбы свист, налетел опять фашист. И от смерти неизбежности мы уходим все в убежище. Старый питерский подвал нас надеждой согревал. А не яркий синий свет, как маяк прошедших лет. Ночь опасности полна, бьет воздушная волна. Взрыв, погас в подвале свет. Дом был рядом, больше нет. Пулеметов клокотание, чье-то громкое дыхание, чей-то плач и нервный смех. Метроном
один на всех. Слышен громкий голос мой. Все, отбой, пошли домой. В двери рвется воздух свежий, воздух веры и надежды. Будем жизнью дорожить, доживем и будем жить. Как тихо, будто не было войны. Ни выстрела, ни взрыва, ни ракеты. Солдаты спят, пусть к ним приходят сны, где мирное и солнечное лето. Пусть хоть во сне, но встретятся с женой, обнимут мать, уткнутся сыну в теме. Войны 4 года за спиной, и только день, как мирным стало время. Ничто не потревожит сон солдат, в атаку не поднимет их ракета. Войне конец, устало парни спят, и мирно спит спасенная планета. У оленей вершинки родился наш город. Было это осенней прекрасной порой. Где бы ни были мы, нам особенно дорог город нашей мечты, Мончегорск наш родной. Высоко в облаках быстрокрылые птицы, а надитесь горою закат золотой. И по праву тобой может каждый гордиться. Город нашей мечты, Мончегорск наш родной. Быстро мчатся года, словно дни пролетели. Ты прекрасен, наш город, с рабочей судьбой. И к тебе всей душой мы давно прикипели. Город нашей мечты, Мончегорск наш родной. Дикий северный олень полюбил полярный день. Лето в тундру к нам пришло. Как светло и как тепло, ягель мог легко добыть. Хорошо нам летом жить, по горам легка дорога, комаров вот только много. И тогда в минуты эти нам помощник, сильный ветер. С нами по горам гуляет, комаров он отгоняет. Светит солнце ночь и день, хорошо тебе, олень. А над Имандрой небо синее, облака плывут прямо с гор. Влюблены душой всей в Россию мы, влюблены мы в наш Мончегорск. На еловых лапах качается мончегорская звездная ночь. Здесь встречаются, здесь влюбляются, здесь печали уносятся прочь. Земля моя, родная Мончегория, земля озер, лесов и снежных гор. Не знаю мест, друзья, красивых болей, чем этот мончетундровский простор. Встречала новоселов ты неласково, на прочность проверяли их ветра. Суровой былью, а не снежной сказкою, для них ты Мончегория была. Но не сломили их метели в южные, и не было для молодых преград. Работаю ударную и дружную. Построен в Мончетундре комбинат. Говорят, милые, подчас, что за город, скажите у вас? Почему вы стремитесь домой, будто он для вас самый родной? Он ведь малый совсем городок, и от главных столиц он далек. Неужели не скучно вам в нем? Отвечаем, но это наш дом, самый лучший и самый родной. И не нужен нам город большой. И, конечно, нас радует взгляд мончегорский зеленый наряд. И проспект, уходящий в простор, ожерелье заснеженных гор. И озер его водная гладь, и домов его каменных стать. Любим мы нашу Мончегубу, не ворчим никогда на судьбу. Дескать, север, зима, холода, но ведь это совсем не беда. Важно то, что мы счастливы в нем, в этом городе, где мы живем. Мончегорск — наш общий дом.
дом, в котором мы живем, и который мы с тобою малой родиной зовем. Влюблены мы неспроста в заповедные места, потому что Басханский Монче — это красота. Есть другие города, но не манит нас туда. По душе нам с давних пор хоровод окрестных гор, ярких звезд полет ночной над озерной волной. Любим мы тебя, наш город, и не нужен нам другой.